Слово предоставляется заместителю главы администрации Петушинского района по социальной политике Безлепкину Александру Александровичу. Добрый день, уважаемые костеревцы. Добрый день, уважаемые земляки. Вот опять конец июля. Опять солнечная, теплая погода. Опять дружеский, теплый вечер в городском парке. И мы все вместе с вами собрались на нашем любимом празднике Дне города Костерева. Сегодня город Костерево отмечает 35-летний юбилей. Я уверен, что у нашего города есть будущее, и мы вместе с вами его будем создавать. Мне сегодня очень приятно выполнить почетную просьбу депутата Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Григория Викторовича Аникеева. Поздравить вас с 35-летним юбилеем нашего любимого города и зачитать поздравительный адрес. Дорогие земляки, примите искренние поздравления с Днем города Костерева. Этот замечательный праздник объединяет все поколения горожан, людей разных профессий, всех тех, кто вносит свой вклад в развитие родного города. Костерево имеет богатую историю и замечательные традиции. Здесь живут талантливые и трудолюбивые люди, искренне любящие свою малую родину. Уверен, что год от года город будет становиться более красивым. В этот праздничный день желаю вам крепкого здоровья, благополучия, семейного счастья, новых успехов во всех делах и начинаниях на благо родного города. С уважением, депутат Государственной Думы Российской Федерации Григорий Аникеев. Слово предоставляется представителю Владимирской областной общественной организации «Милосердие и порядок» Подымкиной Анастасии Анатольевне. Добрый вечер, уважаемые жители и гости города Костерева. Я рада приветствовать вас на этом замечательном празднике, посвященном 35-летнему юбилею Дня города. Наша общественная организация «Милосердие и порядок» много лет эффективно сотрудничает с социально значимыми организациями, учреждениями культуры, образовательными учреждениями вашего города. Совсем недавно был установлен и открыт ярким праздником детский игровой комплекс по улице Комсомольской, который обязательно станет любимым местом отдыха для ребят и семей с детьми. А сегодня мы бы хотели отметить жителей, активно участвующих в общественной жизни вашего города. Почетной грамотой от общественной организации «Милосердие и порядок» и памятным подарком награждается директор общества с ограниченной ответственностью «Сталкер» Шарипов Виталий Владимирович. Почетной грамотой награждается председатель общества инвалидов города Костерева Румянцева Валентина Ивановна. Почетной грамотой награждается заместитель председателя общества инвалидов города Костерева Титанова Екатерина Ивановна. Еще отмечен у нас один председатель общества инвалидов города Костерева-1 Афанасьева Лидия Петровна. Награда найдет своего героя, мы ее обязательно передадим. Спасибо вам за внимание.